И люди древние находили их, античные, смотрели, а в том месте, где хобот, подошел лаборант, чихнул, у него сопля вылетела в это, вот вам и белки чужеродные. Вместо динозавров сопли лаборанта получат. Вот, то есть лопата – это всегда хорошо. Что такое палеонтология, когда она появилась и как развивалась в течение времени? Определений, что такое палеонтология, может быть много, но интуитивно мы понимаем, о чем эта наука. Это наука о любых вымерших, ископаемых организмах, неважно, животные это или растения. То есть ключевыми словами является то, что эти организмы когда-то жили, но сейчас уже не существуют. Предметом палеонтологии, а у каждой науки есть предмет. Что она изучает? Предметом палеонтологии являются окаменелости, они же ископаемые, они же фасилия, такой есть термин. И очень интересно посмотреть, как менялись парадигмы, как менялось отношение и понимание, что такое ископаемые остатки. Ведь мы можем себе представить, что первобытные люди находили какие-то окаменелости. Вот что они думали, мы не знаем. То есть самая первая парадигма пещерная до нас не дошла. Письменности нету, и что они там думали в своей мохнатой голове, там какой-нибудь неандерталец, который увидел трилобита. Что могло у него прийти в голову? Черт его знает. Далее возникли другие парадигмы. Мифологическая, потому что находили странные какие-то вещи и думали, что это кости или другие остатки каких-то мифических существ. Например, все знают киклопов, они же циклопы. Откуда они появились? Откуда эта вот легенда? Все дело в том, что острова Средиземного моря когда-то населяли слоны. Слоны, когда, как и многие другие крупные позвоночные, оказываясь на островах с ограниченными ресурсами, они начинают мельчать, так называемый островной эффект. То же самое было с некоторыми мезозойскими завроподами. Гигантские представители оказывались на островах и мельчали. Так вот, эти слоны жили, вымерли, а их черепа остались лежать. И люди древние находили их, античные, смотрели, а в том месте, где хобот, на черепе слона большая дырка. И туда вот помещали глаз. В воображении так родились киклопы, они же циклопы. Вот. То есть иногда мифологические вот такие создания, они появлялись в воображении человека, основываясь на палеонтологических находках. Там, в Европе находили черепа шерстистых носорогов и думали, что это черепа драконов, потому что нет таких черепов, нет таких животных, да, с таким строением. Параллельно существовала другая парадигма отношения к ископаемым, что это попавший в камень современные нам существа. Там, греки, например, находили ископаемые листья, и видели в них и листья лавра, которые попадают просто в камень, каменеют, либо какие-нибудь ракушки, которые в устрицы похожие на современных. Идея о том, что может быть вообще вымирание, что многие организмы не дожили до современности, она очень медленно продвигалась. Там, созревала она там в каком-нибудь только в XVIII веке, там, и дозрела только в XIX, где вымирание было очень медленным. И первым, или одним из первых признанных ископаемых вымерших созданий это был мастодонт американский. Находили зубы, и даже Джефферсон, президент, который подписывал Декларацию независимости, он был на самом деле натуралистом. И у него есть замечательное там произведение «Записки о штате Вирджиния». И там он упомянул Америкум инкогнитум, такую странную штуку, которая сейчас не встречается. Вот от кого это? Ну, сейчас мы знаем, что это зуб мастодонта, но тогда еще не знали. И это взбудоражило. Что-то необычное, в мифы уже не хочется верить и создавать, а как-то объяснять надо. И идея того, что кто-то жил и вымирал, и не дожил до наших времени, она созревала медленно, и это вот парадигма, в которой мы существуем сейчас. И надо сказать, что вот к этому пришли многие, мы можем назвать даже палеонтологи, да? Но основными направлениями в палеонтологии, наверное, можно считать две. Первое – это палеобиологическое. То есть надо относиться к этим вымершим организмам как к современным. Они же когда-то были живые, ну давайте вот и выяснять, как они жили, как они там летали, или бегали, или ползали. И отцом-основателем этой линии можно считать Жоржа Кювье, очень знаменитого французского анатома и
можно сказать, отца палеонтологии. Параллельно в Англии очень развивалась школа геологов, которые основной задачей было выяснить, какие породы когда сформировались, какие слои более древние, какие более молодые. И они обратили внимание, что в разных слоях разная фауна ископаемых. И по этой фауне, по композиции этой фауны можно определять возраст. Короче, кто древнее, кто более моложе. Это так называемая стратиграфическая линия, геологическая линия в палеонтологии. Она до сих пор существует. Есть такая дисциплина биостратиграфия, когда геологи по ископаемым остаткам, по композиции фауны или флоры определяют возраст ископаемых пород. Это такая достаточно прикладная дисциплина. Но мне, как биологу, как палеобиологу, конечно, ближе линия Кювье. Поэтому я считаю таким прародителем именно палеобиология, именно Жоржа Кювье. А какой инструментарий используют палеонтологи, как в поле, так и в лабораториях? Какие принципы преследуют? Принцип в полевых условиях такой. Надо оценить то место, где будете работать. Каждое местонахождение в чем-то уникально, и оно диктует свои какие-то особенности. Если породы, в которых вам нужно искать, это речные отложения, например, песок или песчаник, в них будет, раз это речные отложения, которые сформировались в условиях потоков, там не будет, скорее всего, целых скелетов. Нужно применять методики промывки. Тогда вы берете сито, по чуть-чуть сыпете этот костеносный песок, песок вымывается, там кости, крупные частички там остаются, вы их выбираете. Вот. То есть промывка, на самом деле, это очень хороший подход, метод. Иногда для того, чтобы сделать промывку вообще промышленной, используется такой подход, который впервые придумал немецкий исследователь Хенкель. Ну, мы знаем, что это распространенная фамилия достаточно. Вот есть действительно такой термин «процесс Хенкеля». Представьте себе бочку, в которой вырезана дырка где-то посередине, окошко, затянутое сеткой. Мелкой-мелкой. Туда засыпается порода, дальше включается насос, который льет воду, и шланг в эту бочку. И вот постепенно там вот муть так вот крутится в воде, и через окошко начинает выливаться. Там есть сетка, поэтому кости не уходят. Вот используя эту бочку, потом, естественно, порода высыпается, просушивается, просматривается, можно промывать значительные варианты, да, значительное количество породы. Но опять же, очень важно не просто начать что-то промывать, надо оценить плотность. Может быть, если у вас глина, надо сначала породу просушить, а потом только промывать, тогда она будет расходиться лучше. А может быть, вам нужно сначала просеять, песок уйдет, а потом уже глинистые частички промывать. У нас были экспедиции в Узбекистан, когда мы за один сезон сначала просеивали, а потом то, что оставалось, просушивали и промывали, таким образом убирая глиняный компонент. У нас в общей сложности до 40 тонн проходило. Это масштабы уже промышленные. Просев и промывка. Сколько сезон по времени идет? Где-то больше, около месяца. Так, тут большой, и с большим количеством людей, но все равно 40 тонн. Вот. Если целые скелеты, если это породы, те же самые глиняные, ловушки, где можно находить целые скелеты динозавров, конечно, это в первую очередь раскопочные какие-то инструменты. Это может быть шпат или шило, кисточки, то, что вот видели иногда, показывают в различных фильмах, это вот классические такие раскопки. А обязательно понадобится лопата. Потому что для того, чтобы очистить слой с костями, всегда вот этот инструмент становится необходимым. Что-то валится сверху, что-то может зарастать. Потом, может быть, вам захочется ваше обнажение, местонахождение расширить влево или вправо, посмотреть что-то. То есть лопата – это всегда хорошо. Бывают породы очень плотные. Лопата вам не поможет. Промывать это невозможно. Тогда используется молоток. Например, многие сланцы, такие плитчатые породы, смотришь на них, что с ними делать? Берешь и колешь повдоль, они как плиточки раскалываются, ты каждую плитку так раскрываешь и смотришь, ага, что-то осталось или ничего нет, там и следующее. Бывают ситуации, когда позвоночные остатки позвоночных сохраняются внутри геологических образований под названием конкреция. Что-то погибло, вокруг него нарос минерал. Ну вот как раз
такой пример конкреции, аммонит, и вокруг него наросло уже геологическое такое образование. Некоторых очень древних позвоночных наземных, карбонов, находят как раз в таких конкрециях. Но для того, чтобы найти там один череп, надо 1000 конкреций расколоть. Опять же, все зависит от местонахождения. Да? Сначала и палеонтологи узнают, с чем они будут работать. И если это будут породы там, глинистые или песчаные, ну, это свой инструментарий. Там не надо брать с собой 10 000 молотков. Да? Там уже надо сито или что-нибудь еще другое для раскопок мягких пород. Поэтому надо ориентироваться на конкретное местонахождение, инструментарий может быть разным. Я знаю, что в очень плотные породы иногда брали с собой там, генераторы и запускали, по сути дела, пилы, такие болгарки, чтобы что-то выпиливать. Да? С собой брали целые электростанции. Но, опять же, уникальное местонахождение, уникальный подход. Я вот универсального совета, наверное, дать не могу. Тяжелая техника используется на раскопках? Да, там, где это возможно. Представим себе, что слой, в котором есть остатки, он достаточно низко находится, а сверху у него несколько кубометров пустой породы. Перекидывать это лопатами очень тяжело. Конечно, в этом случае здорово подогнать эскаватор и срыть эту пустую породу. Да? То есть обычно ковш надо очень следить, чтобы ковш остановился там в полметра, иногда чуть меньше, если профессиональный экскаваторчик можно показать его только до сюда. А дальше уже вот убираются остатки пустой породы, и вот вы на костеносном слое можно вполне продолжать. Да, такое бывает. Вот. Поэтому все зависит от вашей фантазии и количества денег. А как отличить окаменелость от простого камня? Или подделки? Иногда это сложно. Но если мы говорим о позвоночных, мне просто проще, наверное, объяснить на примере позвоночных. Мы все знаем, что скелет позвоночника состоит из костей, у многих позвоночных есть зубы, это твердая часть. У костей есть принципиальный вариант строения. Это более плотная наружная часть, далее губчатая внутренняя. Если мы посмотрим, сделаем такой щелчок на микроскопе, посмотрим под увеличением, то там оказываются четкие определенные структуры, которые называются остеонами. Любой знающий строение кости может понять, кость перед ним или нет. Да? А дальше иногда уже по особенностям строения, даже по кусочку он может понять, ага, это рыба, или, например, это, возможно, кусок динозавра, потому что зачастую кости продвинутых рыб, костистых, очень сильно имеют такую слоистую структуру и очень сильно отличается от костей наземных позвоночных. Кроме этого, зуб тоже. Я думаю, что многие из вас, кто слушает нас или смотрит, ходили к зубному и слышали такие жуткие слова, как дентин, эмаль. Эмаль – это твердая очень структура, да, минерализованный слой, который покрывает зуб. Дентин – это тоже плотно минерализованная структура. Но дентин, эмаль строит клетки. И в дентине есть канальцы. И для дентина характерна тоже своя особая структура. Поэтому, когда палеонтолог находит что-то похожее на зуб, он смотрит, есть ли там дентин, а где видна эмаль, а есть, может быть, там какие-нибудь зазубрины, бугорки, характерные для тех или иных зубов или там, животных. Вот я могу тут привести пример. Это вот зуб хищного динозавра, тираннозавроида из Узбекистана. Верхняя часть у него сколота, и если посмотреть под микроскоп, там четко видно такой плотный слой эмали, дальше чуть менее плотный слой дентина, сколот был, кстати, прижизненный, кого-то жрал. Переворачиваем и видим полость. Это полость пульпы. Я тоже думаю, что те, кто ходил к дантисту, к зубному, и было неудачное сверление, там бур попадал в полость пульпы, где куча нервов, ощущал в эту прелесть. Все, это типичная морфология, типичное строение зуба. Зачастую путают зубы с когтями. Коготь динозавра, но если мы посмотрим на его структуру, мы увидим, что там есть губчатая часть. Никакого дентина, эмали нет. То есть это типичная кость. Иногда бывают ситуации, там, игры природы или игры человека, когда какие-то зубоподобные вещи можно найти,
но это совершенно не зубы. Как это определить? Вот на этом сколе, если поместить его под микроскоп, видно зернистость. Это спрессованные части там, песчинок или какой-то породы горной. Да? То есть это просто горная порода. Что вот так вот окатало вот эту часть, сделало ее блестящим, но это могло быть течение. Либо это постарался человек. Вот на этот вопрос я ответить не могу, но это точно не зуб. Хотя, конечно, если смотришь на эту штуку, да, она такая блестящая, эмаль тоже блестящая, но по гистологии, по строению сразу можно отличить настоящий зуб от каких-то зубоподобных образований геологических. И, соответственно, про лабораторный инструментарий. Что используют палеонтологи в лабораториях? Тут, опять же, надо разделить на две фазы. Обычно те остатки, которые привозятся, они еще недоступны для изучения. Их надо очистить, то есть отпрепарировать. Обычно этим даже занимаются специальные люди в крупных музеях, в палеонтологическом институте в Москве, например, штатные препараторы, которые... Это их профессия – очищать окаменелости от породы, открывать их и делать доступными для исследования. Совершенно замечательные препараторы есть во многих музеях. Вот у меня есть просто знакомые в Берлинском музее национальной истории. Человек, который совершенно молодой, активный, ему интересна палеонтология, но ему вот доставляет такое просто наслаждение очищать кость, не только кость. Но он это делает совершенно профессионально, я так сделать не смогу. К сожалению, иногда бывает, конечно, нехватка. Это обычная ситуация для нашей страны, и некоторые вещи мы должны очищать и препарировать сами. Приходится склеивать кости, если они развалились, убирать лишнюю породу иногда, вот как кости, которые мы привезли динозавров из Якутии, они были покрыты слоем известняка. Известняк пришлось смачивать в уксусе, чтобы он размягчался, и потом эти кости клеить, иногда несколько недель такой неспешной и ежедневной часовой работы, вот для того, чтобы реконструировать, сделать, отпрепарировать, очистить и склеить одну кость. Бывают ситуации, когда кости настолько хрупкие, что их из породы не вынуть. Вот сейчас фоновая методика, которую используем, это оборудование, которое используется палеонтологами по всему миру, это компьютерный томограф. Вот можно при помощи компьютерного томографа изучить строение костей или целого черепа, даже не вынимая его из породы. Но при условии, если порода окружающая и кости разной плотности. Если они одинаковой плотности, томограф не сможет понять, где там кость, а где порода. Да? И у вас будет красивое серое пятно вместо красивой 3D-реконструкции. Также томографы используются, когда нужно реконструировать внутренние полости, например, мозговую полость, а дальше уже на основе этой реконструкции делать выводы о строении мозга и, может быть, даже о поведении. То есть компьютерная томография – это стандартный метод. Естественно, компьютерный томограф, они в специальных хранилищах, в специальных лабораториях, помещениях, на кафедральных условиях. В кафедральных условиях их нельзя держать. Все-таки это сильное рентгеновское излучение, тут должны быть специальные помещения. А так стандартное, что на кафедре можно? Стол палеонтолога, бинокуляр, в который можно посмотреть при помощи этого бинокулярного микроскопа, можно отличить зуб от незуба. Потом многие палеонтологические остатки мелких позвоночных, они очень маленькие. Все привыкли, что если говорим о палеонтологии, говорим о динозаврах. Хорошо, завропод, кость огромная, с роста человека. Если мы берем зуб млекопитающего мезозойского, это может быть 1 миллиметр. Либо зуб вымершей какой-нибудь гигантской китовой акулы. Современная китовая акула – это миллиметр зуб. И ископаемых тоже было примерно столько же. И бинокуляр – это стандартный такой прибор, при помощи которого палеонтолог, соответственно, работает. Но, кстати, лупу в полевых условиях тоже важно иметь, чтобы, если вы ищете мелочь, нашли в промывке, в сите, этот самый зуб млекопитающего, чтобы понять, это иногда зуб надо полчаса разглядывать в лупу, потом поместить уже в какую-нибудь баночку в хранилище, чтобы довести до лабораторных условий. Бывает ситуация и направление исследований, когда нужно узнать, опять же, то самое гистологическое строение. Тогда делаются тонкие срезы, шлифы. Кусочек кости в эпоксидку или в какой-то похожий полимер наклеивается на стекло, срезается. На стекле остается тонкий такой срез.
в эпоксидке, то есть стабилизировали. Дальше переворачивается и на специальных абразивных материалах шлифуется. Делается его тонким, чтобы можно было там просветить в проходящем свете. Когда толщина небольшая достигнута, это покрывается предметным стеклом, сажается на клей, и все, у вас готовый препарат среза. И эти тонкие срезы потом изучаются при простом свете на каких-то хороших микроскопах, либо поляризационном. На поляризационном свете получается очень красивые изображения, потому что там подчеркивается плотность того, что мы видим, светлое, темное, яркое, зависит от ориентации кристаллов в кости. И это иногда очень красивые картинки получаются. Таким образом, изучение гистологии древних животных, это палеогистология, пользуется микроскопами различными срезами. Ну и на самом деле только фантазия может ограничить выбор. Используются синхотроны как следующий такой этап после компьютерного томографа, там разрешение фантастическое. Берутся какие-то пробы, изучаются различные изотопы. Там изотопы углерода, кислорода, иногда это свидетельство теплокровности, то есть зависит от температуры, в которой жило животное, либо зависит от рациона. У травоядных хищников разное соотношение изотопов. И вот таких вот примеров может быть много. Иногда строят огромные лаборатории, но опять же финансовые. Вот такая есть исследователь Мари Швайцер, которая работает в Северной Америке. Она сделала простую вещь. Она взяла и растворила кости в кислоте. При этом весь минеральный компонент ушел, а белковые частицы, там коллагены остались. И потом она при помощи современных молекулярных подходов начала изучать эти древние белки. Ну, как с современными. Тут разницы нет. Но для того, чтобы такие исследования проводить, должно быть огромные лаборатории, в которых растворяется минеральный компонент. Да так, чтобы никакое загрязнение там не было. Вот представим себе, вот растворяется кость динозавра, подошел лаборант, чихнул, у него сопля вылетела в это, вот вам и белки чужеродные. Вместо динозавров сопли лаборанта получат. Вот. Поэтому это должны быть идеально стерильные условия. Да. А дальше это вот целый ряд сложных приборов, сложного оборудования, которое позволяет уже работать с молекулами. Если у вас есть фантазия и финансирование, то вы можете сделать очень многие вещи. Поэтому универсального, опять же, набора, как в случае местонахождения, универсального набора нет. Но бинокуляр лучше иметь.